Всех приветствую на своем канале. Сегодня у меня субарик мой забарахлил немножко. В общем, загудел у меня подшипник с левой стороны на передней. Сейчас будем лечить. Попробую снять, поглядеть, что с ним. Если выработки нема, просто попробую помазать. Если выработка есть, тогда буду заказывать новый и менять на новый. В общем, сейчас посмотрим. Начнем мы с гайки на ступице. Ключ у нас на 32 понадобится. Потом открутим колесико. Труба, соответственно, потому что там затянуто хорошо. Сейчас отпустим гаечку, а потом будем откручивать колесо. Ну а потом поддонкратим и дальше будем разбирать. Так, сорвали мы гаечку. Колесико тоже, болтики, гаечки точнее, посрывали. Сейчас поддонкратим, будем откручивать. Так, все, сейчас будем гаечки. Так, теперь откручиваем колесные гайки. И снимаем колесико. Так, открутили колесо. Убираем его в сторону. Так, и сейчас будем откручивать суппорт. Суппорт датчик АБС, трубку тормозную открутим. И все это отведем в сторону. Значит, на датчик АБС нам понадобится головочка на 10. Вот она наш болтик. Откручиваем его сейчас. Так, открутили трубку тормозную, тут болтик М8 такой на 12. Теперь откручиваем суппорт. Откручиваем наш суппорт. Так, есть. Есть один. Внизу там тоже болтик. Откручиваем тоже. Скрутим, если будем снимать суппорт. Так, добрались до ступицы. Открутил суппорт, положил на рычаг и снял тормозной диск. Теперь нам надо открутить, сейчас болтики есть внутри. Сейчас их надо открутить, чтобы снять ступицу. Так, теперь мы будем откручивать болты. Значит, головка здесь на 14. Я уже посорвал предварительно. Нормально, они сильно не закисли. Сейчас будем откручивать. Вот он крутится у нас. Четыре болта, здесь два сверху, два снизу. Все откручиваем, потом будем выбивать. Крутим, ребят, вот как я всегда говорил, что надо всегда мазать не грольчиком болтики. Этими пальчиками я их выкручиваю. Не знаю, я ни разу не снимал, но ребята, видать, тоже, чья машина была, мазали. Видите, грольчиком все помазано, молодцы. Все выкручивается очень легко, когда не грольчиком смазано. Так, значит,
все открутил. Теперь таким легким движением будем сбивать ступицу. Так, вот она у нас сбилась. Так, гаечку откручиваем и ступицу снимаем. Вот она наша ступица. Сейчас пойдем ее смотреть, что с ней. Так, здесь слышите? Вот стоит. Сейчас разберем ее. Разбирать ее очень просто. Вставочку вот сюда сейчас поставим. Подберем какой-то ключик и будем выбивать ее. Подбираем головочку, у меня в частности на 27. И потихонечку зажимаем теса. И потихонечку бьем. И сбиваем вот эту часть, куда крепится колесо. Все, сейчас выбьем. Так, все, сбили ступицу. Теперь смотрим, что у нас тут в ней происходит. Сейчас мы ее разберем и продефектуем, что тут. Смотрим сначала на вот эту часть. Сейчас. Так вот, вытер я. Идеальная вообще. Никаких ни раковин, ничего нема. Все классно. Так, сейчас теперь вторую часть. Вот эту вытянем, посмотрим, что здесь. Вот она так вытягивается. Здесь у нас, как видите, ржавчина. Вот это причина, почему он гудит. Сейчас вытрем, посмотрим. Обычное явление. Наружная часть у нас нормальная, а внутренняя побила немножко ржавчинка ее. Сейчас мы все это дело достаем. По одному шарику вытягивайте. Вот так вот они вытягиваются легко. Отверточкой вот так аккуратненько. Только вытягивайте аккуратненько, чтобы сепаратор не разломать. Он пластиковый здесь. В общем, легко вытягивается они вот так вот. Сейчас вытяну, посмотрим. Так, сепаратор легко вытягивается. Немножечко отверточкой подковыриваете его. И он у нас в руках. Вот, все. Так, есть. Так, это все сейчас помоем. Шарики желательно не путать. Ну, так же самое эту сторону сейчас разберем тоже, по-моему. Сначала мы сейчас вытрем, поглянем, что там у нас внутри. Раковина есть или нету. Значит, вот этой части все более-менее нормально. Немножечко ржавчинка есть. Но я ее сейчас уберу. Сейчас мы здесь продефектуем, глянем. Тряпочка сейчас вытру. Так, ребят, ну что, вытер я. Тоже раковин нема, но немножечко тоже ржавчинка побита. Сейчас попробуем помыть, собрать и попробовать, как он будет работать у нас. Ну, если будет гудеть, уже под замену тогда. Ну, я думаю, будет все нормально. Сейчас еще, кстати, не вытирал шарик, хоть один надо вытереть. Что тут с шариками нашими. Шарики тоже немножко ржавенькие. Ну, сейчас мы их попробуем отмыть. Так, ребят, что все вытер я. Вот такое вот оно получилось все. Вымыл, повытирал. Ну, честно говоря, не очень, конечно, мне нравится. Следы коррозии есть все равно небольшие раковины. Но раковинок нету, а такие мелкие. И здесь тоже. Ну, у меня вариантов нет. Сейчас буду собирать и пробовать. И заодно, наверное, закажу новую ступицу. Но все равно попробуем, а вдруг не будет гудеть. Все, сейчас будем собирать. Так, для начала мы сепаратор ставим. Запомните, какой стороной. Вставляется он очень легко. Все на месте. И потом так же самое у него шарики ставим. Все это очень легко собирается назад. Ничего сложного нема. Часто бывает такое, что разбираешь подшипник, он гудит из-за того, что он смазка пересохла, и все. Вот я сзади на ступице менял, у меня такая история была. Смазка просто высохла. Хотя я заказал новый, купил новый. Ну, думаю, уже новый поставлю. Хотя разобрал, а он
в идеале, просто пересох. Но на этом, честно скажу, может было бы и хорошо. Он у меня гудит. Там я на машине-то часто не езжу, но он гудит у меня уже давненько. Я думал, у меня, честно говоря, зимняя резина гудит. Но это уже 3 дня, что слышал, что он конкретно уже именно подшипник загудел. Так оно все собирается легко и просто. Все, сейчас мы смазочки сюда положим. Положить буду я вот такую синюю смазочку и литола пополам положу. Уже проверял, как бы работает хорошо. Литол быстро пересыхает, а это не дает ему пересыхать, эта смазка синяя. Все, сейчас будем налаживать. Наложили мы разных смазок. Так, теперь мы сейчас ее аккуратненько втесаем. Значит, не забываем, что вот эта часть отсюда ставится. Просто ничего сложного, просто вставили и все. Есть. Ну и вторая часть уже надо ее запрессовывать будет. Эту часть. Сейчас будем запрессовывать. Все, ставили, теперь потихоньку в часах ее запрессовываем туда, да и все, ничего сложного нет. Ну, у кого нет, вы можете аккуратненько набить. Но бить, конечно, по подшипнику нежелательно. Все на месте. Вот так вот. Что у нас тут? Ну, не знаю. Не слышно, чтобы оно гудело, как раньше. Мягенько все. Ну, будем пробовать сейчас ставить. Так, прежде чем будем ставить все, тут все зачистить аккуратненько щеточкой. Влезло сюда хорошо. Так, и тут тоже посадочное место. Все, сейчас вытрем тряпочкой еще все. И будем ставить ступицу на место. Также защиту тоже надо не забывать зачерпывать. И вот устанавливаем сейчас все на место. Аккуратненько. Так. Защиту ставим. Так. Вот так вот ставится у нас. И туда его на место ставим. Все, легко оно все ставится. Ну, сейчас болтики наживим. Я понаживлял, поподкручивал, насколько это можно. Ну и теперь тоже тут надо позатягивать все. Вот так вот все. Ну и так все 4 болта. Так, ребят, затянул. Но у меня тут произошла одна очень неприятная история. Когда откручивал датчик АБС, видите, сорвался. Вот он, болтик. Сейчас буду пытаться его высверливать. В общем, вот так вот. Так, все позатягивал. Суппорт, потом шланг суппорта, АБС-ку, кстати, высверлил, нормально получилось все. Все, сейчас будем ставить колесо и затягивать вот эту вот гаечку. Все, затянул, сейчас закирню гаечку на шлюзе. В общем, на этом заканчиваю свое видео. Ставим лайки, подписка с вас. Все, всем пока, до новых видео.